Пане Євгене, вітаю. Добрий вечір. Перше питання по приїзду з Польщі. Чи все заплановане вдалося? Що хотіли, що хотіли, з міським головою? Я був в Варшаві по приглашенню польської сторони. Як ви знаєте, ми получили предварительное підтвердження від Європейського банку реконструкції и розвитку на получение кредитів. Основний кредит в розмірі 10 млн євро на обновление. Парка троллейбуса в городе Рог. На эту сумму мы хотим обновить не менее 50 единиц, но, но, но это не значит, что мы хотим ну, из существующих, там, допустим, 90 единиц там, 50 убрать и поставить 50 новых. Ми хотіли сделати так, щоб наше комунальне предприятие, городской тролейбус предоставляло нового, нового качества услугу жителям міста, город міст Кривий Рог, который ежегодно тратит несколько сотень мільйонів гривень на, на городского электротранспорта. електротранспорта. Якщо можна питання, проблематика взагалі електротранспортної галузі міста вона дуже широка. Як для себе ви визначили ну, той золотий ключик, можливо, який приведе до розвитку цієї галузі? Щоб вона була і комфортна для городян, і щоб її міг потягнути, скажімо, так, міський бюджет. Чи, якщо взяти міський бюджет, то совершенно чітко видно основні статті затрат. Вот городской трамвай и троллейбус, они по, по финансированию уже почти сравнялись с медициной. Yes, Необходимо yes. срочно делать какие-то действия, которые ну, просто этот, этот процесс остановят. Почему? Потому что вот в прошлом году, в 2016 году, мы профинансировали больше 200 миллионов гривен на поддержание городского трамвая и троллейбуса. В этом году прогноз 350 миллионов гривен. В следующем году это может быть и 400-500 миллионов гривен. Почему? Потому Потому что растет электроэнергия, растут заработные плата. Минимальная зарплата выросла, да, поэтому и скачок произошел. И я считаю, что для города не путь выравнивать экономику коммунального предприятия путем повышения стоимости проезда. Да, это категорически нельзя делать. То есть необходимо сделать все для того, чтобы в рамках существующей системы координат, в рамках существующей прибыли выживать. Нужно сокращать затраты. Это можно делать несколькими путями. Можно сокращать затраты, можно искать там какие-то механизмы, варианты, но я считаю, что наиболее правильный путь, это просто купить новый троллейбус, который сам по себе будет более энерго, энергоэкономный. Вот и все. Но здесь очень это важно... Это один из пунктов, да? Потому все новые троллейбусы мы же не потягнем. Ну да, конечно. У нас на линии около 100 троллейбусов. Угу. И вот мы планируем вот за эти деньги купить не менее 50 новых. Но угу. покупка троллейбуса самого по себе, она проблему не решает. То есть, то есть она решает проблему для жителя города, Житель города, да. Понятно, что в новом ехать приятнее и, бюджета, говоришь, и, комфортнее. Но это не решает проблему городского бюджета. Потому что, чтобы городской троллейбус, даже новый, был более рентабельный и меньше из городского бюджета от, отдавать денег на содержание, нужно сделать так, чтобы этот городской троллейбус получил большее количество возможностей заработать большее количество денег. Предвыщите его конкурентную спроможность, правильно? Конечно. Но это нужно, сделать, это нужно делать правильно. Это нужно делать там по науке да значит в рынке нельзя заставлять там кого-то э, там палкой да значит э, необходимо создать условия при которых жители города просто будут выбирать э, для них будет приоритетней данные данный вид транспорта ну допустим троллейбус чем маршрутка что для этого нужно сделать ну во-первых троллейбус должен быть там красивенький там, новый там зимой тепло летом прохладно Регулярные он должен график. ходить ритмично да угу. то есть и, если человек стоит на троллейбусной остановке у него Висит табло. Он видит, что через минутку будет, будет троллейбус. Если подойдет маршрутка, он дождется троллейбуса, потому что ну, вот, там просто дешевле. И в, в европейских странах, в том числе, вот, и в Польше, где я был, там, там очень простой подход. То есть мэр города говорит разработчику э, той компании. С, с подобной вот я встречался: что я хочу, чтобы житель города из точки А в точку Б доехал в два раза быстрее, чем на любом другом виде транспорта, доехал в три раза дешевле, там, там, на порядок комфортнее. Вот, пожалуйста, сделайте мне такую систему. Ставить я, встречался, так? я встречался с компанией, которая называется... Это не компания, это агентство это Национальное агентство Польши, называется интеллектуальная транспортная система. К слову сказать, они являются мировым лидером по разработке моделей оптимизации городского потока. Что такое оптимизация? Это предоставление в городском потоке приоритета к коммунальному транспорту. То есть ну, это уже элементы смарт-сити, умный город, да, умный транспорт, когда система светофоров, система дорожных знаков, система дорожной разметки создается приоритет для городского коммунального транспорта. Он комфортнее, потому что он новый, он дешевле, потому что он городской, четко ритмично ходит, там дешевле. И... И в нем комфортнее. Это не говорит о том, что мы хотим каким-то образом влиять негативно на сеть маршруточников. Ни в коем случае. Просто мы создаем, мы хотим вывести на рынок... Нову модель і now услуги для жителей города. Як вважаєте, ну, чи може це посприяти і підвищенню якості послуг Безусловно, тих самых маршрутных? Когда коли, коли возникает конкуренція, виграє только житель міста. Мы должны искать пути каким образом издержки сократить, при этом людям предоставить более високого качества услуги. Дещо підсумуємо результати вашей робочої поездки, кредит отримано. Кредит мы получим в первом, в первом квартале. А результаты, думаю, Договорились, договорились с интеллектуальными транспортными системами uh -huh. о следующем. Первое – это разработка системы оптимизации транспортного потока с применением единого электронного билета. вы можно да. коротко? Единый электронный билет – это, это система, которая дает возможность исключить человеческий фактор из цепочки передачи денег там деньги передайте за билетик да uh -huh. значит вот в, в этой модели исключаются человеческие руки то есть мы гарантируем что любая копейка которую человек заплатил за за его проезд гарантированно попадает в городской бюджет Это и, и на его <coughs> и на развитие возможной транспортной системы совершенно верно. Спасибо вам за якого